Единственная птица, которая осмеливается клевать орла, — это ворон. Он садится орлу на спину и клюет его в шею. Орел не отвечает, не борется с вороном. Он не тратит на него ни времени, ни сил, а просто раскрывает крылья и начинает подниматься в небеса. Чем выше полет, тем труднее ворону дышать, и в конце концов он падает из-за нехватки кислорода. Поучитесь у орла и не боритесь с воронами, а просто продолжайте подниматься. Они могут быть рядом, но скоро упадут. Не позволяйте себе отвлекаться. Сосредотачивайтесь на высоких целях и продолжайте подниматься.